Всем привет! Сегодня я расскажу, как сделать такой нежный подстаканник из эпоксидной смолы. У меня силиконовый молд в форме сердца 15 на 13 сантиметров. Мне понадобилось где-то 107 грамм смолы в пропорциях 2 к 1. Это 71 грамм смолы и 36 грамм отвердителя на высоту подстаканника 5 миллиметров. Тщательно замешиваю смолу и разделяю на 3 стаканчика. Большую часть оставляю для прозрачной смолы. В первый стаканчик добавляю 3 капли белого пигмента, размешиваю. Во второй стаканчик добавляю перламутровый порошок буквально на кончике шпателя. В отдельный стакан с небольшим количеством прозрачной смолы добавляю кусочек паттали и перемешиваю. Патталь рвется на мелкие кусочки. Берем стаканчик с белой смолой, немного смяв край стаканчика, плавным движением равномерно заливая смолу по краю формы. Затем перламутр точно таким же движением рядом с белой смолой. И в самый центр выливаем остатки смолы. В центр аккуратно шпателем добавляем кусочки паттали. Проходимся быстро горелкой, чтобы вышли все пузырьки. Через 5 минут можно повторить. Накрываем изделие коробкой, защищая от пыли, и оставляем застывать на 24 часа. Потом края можно покрыть жидкой патталью или сделать дополнительный финишный слой.